2 марта общественники Славянска решили посмотреть, что происходит в заведении под вывеской «Лото Маркет». Что же там было, смотрите сами. Карточка у вас есть, да, своя? Да. А, карточку тут выдают, вы на ней гроши, да? Ну да. Ну а вы выдают хоть купюрами, когда выигрываете? Да ничего мы не выигрываем. Это люди, что сидят играют. Это они это на деньги играют. Ага. А что тут? Они, они проводят, э, участвуют в розыгрыше державной лотереи. Да, а вы кто такие? А мы телевидение, общественное да, телевидение да. Донбасса. Ну сейчас мы вызовем милицию, будем раздавать. О, это отлично. Ну если там 4,5 тысячи стоит лотерейный билет, вам показать? Пройдите, Нет. Уже следователи здесь были, уже все брали. Конкретно я не знаю. Ну приезжала дежурная группа. Уже три раза приезжали. Компания МСЛ является распространителем державных лотерей. Есть документ руководящий. Сегодня мы совершенно случайно попали в это интересное место, которое называется Национальная лотерея. Ну, слово "национальное" пугает уже, как бы такое ощущение, что это идет от самого Петра Порошенко, и это один из способов поднять Донбасс, как говорится, с разрухи и накормить всех переселенцев и, может быть, даже некоторых сирийцев, которых мы сейчас пытаемся тоже пригреть. Наш город Славянск ни для кого не секрет, называется Ляхвеас. Поэтому, честно говоря, я вот этому не удивлен. Мы написали коллективное заявление, хотя вызвал милицию хозяин вот этого заведения и сказал, что мы вообще пытаемся захватить игровой зал его. Ну, это не является правдой, это очевидно. Милиция приехала, заявление, ну как бы свою работу на сегодняшний момент группа быстрого реагирования выполнила. Вопрос в другом. Нам говорят, что у нас, что в зоне то, что конкретно в Славянске вообще все хорошо и работает отличная милиция и органы там такие, как СБУ. Ну, мы хотели бы даже на этом маленьком примере посмотреть, как они работают. Теперь в ситуации будет разбираться Полиция Сергей Горбатенко Славянск общественная ТВ Донбасса.